О, Нюсё, Рупун. Всех приветствую, друзья мои. С вами Злой Кинглеон. Вы можете лицезреть меня без головного убора. Но я его сейчас надену. Не люблю я, когда мне жарко. Постоянно я бреюсь. Так, что у нас сегодня? У нас сегодня импровизация. Просто вот, опять же, что было в холодильнике, нам покушать. Рис. Рис я просто вообще взял готовый, разогрел его. Посыпал немного кимом этой капусты сушеной нори. Вот здесь у нас самое интересное. Вот это тоже, это я все сам приготовил. Вот это, что вы думаете? Это личинки шелкопряда. По-корейски будет пондеги. Это перепелиные яички, запеченные, да, по-моему. Это обжаренные помидоры черри и обжаренный кабачок. Ну и, конечно, зеленый лук кимчи. Честно говоря, я вот недавно только проснулся. Время обеда, я недавно проснулся. Так, слушайте, вот это пондеги, личинки шелкопряда. На самом деле, это прикольная штука. Просто к этому надо как-то привыкнуть морально, наверное, в первую очередь. Чистейший белок. Стоп. Чего-то не хватает, да? Чего-то явно не хватает. Ваше здоровье. Так что едим дома. Едим дома. Почему я стал чаще дома есть? Потому что сезон дождей, я стал меньше работать. Поэтому дома больше готовить. Иной раз посмотришь на улицу. Никакого желания даже выходить нету. Идти до ресторана. Продуктов закупился. Все, дома потихоньку готовишь, да и все. Все как всегда, в принципе. Ну, чуть-чуть, может быть, что-то отличается, конечно, от нашего. А так, это все то же самое. Нужно просто поесть. Нужны там белки, углеводы. Ну, это вся тема. Кстати, вот помидоры черри, допустим, сейчас сезон. Сейчас они стоят 3 копейки, помидоры черри. Их очень много. Поэтому мы всегда, я всегда живу по средствам, по сезонным продуктам. Что дешево, то то и покупаем.
Дешево это не значит, что это какое-то там дерьмо, да? Это значит, что сезонные продукты. Они дешевые. Кабачки сейчас. Кабачки тоже стоят сейчас 3 копейки. Цукини, кабачки. Потому что сезон. Я тут делал кабачковую икру. Серьезно. И, кстати, еще хочу. Еще сейчас баклажаны тоже очень дешевые. Я хочу сделать баклажанную икру. Вот не знаю, нужно ли будет отдельный видос записать, как я делаю баклажанную икру. Не знаю, если напишите, если будет интересно, то я сделаю. Вот эти личинки шелкопряда, баночка стоит один чоник. Вот такая баночка. Открываешь, сливаешь всю жижу, промакиваешь бумажным полотенцем, убираешь влагу. И все на сковородочке обжариваешь 5 минут буквально. Сливочное масло чуть добавляешь. Получаются вот такие вот куколки шелкопряда. Откуда? Расскажу. Откуда пошла эта тема? В 50-е, получается, годы, когда вот была война здесь в Корее, когда был голод, неимоверный голод был. Здесь было много заводов по производству шелка. Это же личинка шелкопряда. Шелкопряды эти, я так понимаю, что были они на заводах. Там, не знаю где, как, ну, в общем, их там выращивали специально. И людям нечего было есть. Голод был лютый. И они что только не придумывали. Ну, как говорится, что видели, то и ели, правильно? И собак оттуда же тоже начали есть. То есть нет хорошей жизни, это все. Ну и вот кому-то пришла в голову, как говорится, мысль, давайте вон у нас личинок этих вон полно, давайте попробуем. Пробовали где-то что-то поварить, где-то что-то там обжарить, потушить и так далее. Так родилось вот такое вот блюдо. Потому что это же белок. Но впоследствии, как оказалось, это еще и... Ну, я не скажу, что это прям вот вкусно-вкусно из разряда того, что любой человек попробует и скажет, что это вкусно. Нет. Это такой своеобразный вкус. Но некоторым, я уверен, некоторым он понравится. Спустя столько лет вот эти пондеги, вот эти личинки, они остались как элемент корейской культуры. Великое множество иностранцев приезжает сюда и пробует вот эту штуку. Она 3-копеечная. То есть, если дома ее приготовить. А на улицах, на Мёндоне, наверное, она стоит дорого, потому что там любят драть деньги с туристов. Но вообще, то есть, настолько это прижилось в корейской культуре, в корейской пище, что это до сих пор еще осталось. И до сих пор это едят. При том, что это еще и офигенно полезно. Это еще офигенно полезно, потому что это белок. Поэтому, если сейчас будут комментарии по поводу того, что нахера это есть, нахера ты это ешь, там, или нахера ты этим давишься, там, посмотрите видео еще раз.
И покажите, назовите мне время на этом видео, где я давлюсь этими личинками. Это реально вкусно. То есть, ребята, я тут живу херово тучу лет. Поэтому давно все вот эти вкусы, которые вроде бы необычные, непривычные для русского там человека, для иностранца, они сейчас мне все привычны. Поэтому я удивляюсь порой. Бывает еще некоторым людям, которые наверняка впервые как-то зашли на мой канал и начинают писать о том, что типа ты там симулируешь, ты там на камеру играешь. Кто давно со мной, тот прекрасно знает, что у меня нет такого. Я не играю на камеру. Я говорю, как есть. Если это вкусно, я говорю вкусно. Если это невкусно, я либо промолчу, либо скажу, что это невкусно. О, чесночок. О, чесночок лютый. Поэтому у меня нет такого, чтобы я играл. Вот по поводу, допустим, ферментированного ската, вот там да. Вот там я просто его глотал. То есть я понял, как его есть. Его нужно жевать только буквально 3-4 секунды. А потом начинает запах вот этот подниматься вот сюда тебе. И ты начинаешь чувствовать запах, и все. Тебя вырвет 100%. Поэтому его нужно 3-4 раза жевнул, проглотил. Вот таким образом. Ну, как бы я не дошел еще до этого уровня, как чтобы я наслаждался вот этим аммиачным запахом. Это ферментированный скат. Как-нибудь надо еще раз поесть его. Я, кстати, возможно, поеду в Инчон. Кристинку, знаете? Кристинка-блондинка, которая замужем за Кретем. Сын у нее еще Наиль. Вот. Если знаете, вот я должен буду... Ну, пока не знаю, не договаривались о сроках. Но я поеду. Мы общаемся. Я не скажу, что там друзья великие. Ну, общаемся. И вот с ее мужем надо посидеть и записать совместный мукбанг. Наверное, это, скорее всего, будет морепродукты. И, наверное, это будет ферментированный скат. Вот. Надо только, как всегда, выбрать время. Вот ферментированный скат, я говорю, вот там вкус максимально непонятный. Там больше меня волнует запах. О, блин, чеснок. Чеснок наилютейший просто. Вчера купил чеснока. Блин, насколько он жесткий. Кстати, вот доедаем личинок. Это вкусно. Это вкусно, ребята. Поэтому даже не говорите мне, что это. Я говорю, к этому нужно привыкнуть. У меня где-то есть старые видео, когда я только приехал, и когда мы открываем эту банку с личинками и пробуем их вот такими еще, сырыми, в смысле, не пожаренными. И там такой тоже запах и вкус
болотной тины такой, знаете. Тоже где-то в комментарии что-то какие-то там сильно умные корейцы там что-то начали. В Японии и Китае типа поднимают тарелку с рисом. Ну, вот эту маленькую плошку с рисом. А типа у нас в Корее не поднимают. Нужно есть типа со стола. Я говорю, ребята, я рад за вас, что вам нужно есть со стола. Но я ем так, как я ем. В своем стиле. Все, всем спасибо. Короткий видос нынче. Все съели. Берегите себя. Всего доброго. Пока-пока.